Прошу внимания. Оно, конечно, неудобно, но как начальник и осознавая необходимость, я должен сообщить вам при неприятные известия, что премию отобрали. Подумаешь, премия, сейчас на заседании нам дано указание. Вы скажете, наконец, в чем дело? Значит так, нашему учреждению дано указание провести сокращение. Вот мчится тройка, почтовая. Молодой человек. Нельзя ли поосторожней? И вы мне не мешаете. приятный мужской голос, скажешь, мама уже вышла. Вас зовут Оксана? Да, Оксана. Звонила ваша подруга, Саша, и просила передать, чтобы вы не волновались. Она скоро будет. Что вы будете заказывать? Ведь шашки ходят.